Хай, пупсик. Я нойс, у меня сегодня ДДДДДДДДРРР. Ё-моё, какие крутые подарки на вечеринку мне ЛД и ЛП принесли. Просто круть. Кощеровшего, а какие шарики, я просто в шоке. Не могу поверить, несут еще трехярусный торт. Вау. Спасибо за ДР. Если чё, вечеринки замутили не мои родители, а мои ЛП и ЛД. Блин, я так рада, шо, тут еще и секрет-записка в торте вдвойне, спасибо за все. У меня самые лучшие ЛП и ЛД, спасибо за все, обожаю вас всех. Ути-ути-ути-ути-ути-ути-ути-пу, какая милашка, просто пусик. Мне подарили щенка Барбоса, назову его Шмотка. Иди сюда на ручки, Шмотка, ути-ути-утуи-утуи-пу, милашка простого. Го на прогулку, Шмоточка. Ути-ути-утуи-утуи-пу, упсик, какая же ты, и милая, просто слов нет. Ну и все, вот мы и перешли, го пузырики лопать, прыгай на руки, Шмотка. Дайте пэш, это пузырь лопнуть. Я же ведь именинница ЦЦУГу. Дайте донат пэш в РБ, я просто очень хочу донатский ин. Ну же, пэш бжаш бжаш пэш бжаш бжаш. О, спасибо, чолго, дружить, потому что ты крутой и еще кинул мне донат. Ваня, ну го, если хочешь. Блин, а где Шмотка? Шмоточка, Шмотка, ути-ути-утуи-утуи-пу, ты где? Щас, Вань, стой, тут моя собака Шмотка потерялась. Ваня, ну окей, жду. Шмотка, блин, ты и где была, я волновалась очень. Прыгай на руки, нам пора идти праздновать. Вань, я нашла Шмотку, а чё тут делаешь? Ваня, да так Дональд ВРБ. Можно пэш еще рабуксов и флайпета в адопте пэш-пш-пэш. Ваня, ну окей, конечно, сейчас тебе куплю флайпета и задоню еще. Спасибо, ты лучший друг.